совсем. Сотрудник остается взаимодействовать. Давай. Опускаете? Опускаем, сейчас приедет сотрудник, опустим. Дождитесь сотрудников полиции. Дождитесь сотрудников полиции. Торможение. Тормози. Не успеет. Отъезжай. Ну туда вон отъезжай. Миша, блядь! Правее. Держитесь правее. Правее. Камера на 60. Прямо 2 километра. Миша! Ой, Миша! Твою мать! Можно начинать? Да, пожалуйста. Пожалуйста, начинайте. Свет нам не помешает? Сейчас быстро темнеет. Лучше все-таки опустить светомаскировку. Хорошо. Совершенно секретно. Личное дело Шелленберга Вальтера, бригады фюрера.
как, это сейчас произошло? От скуки. Скажите, пожалуйста, за такого мальчика 35 копеек. Я себе богатую найду. Еле наконец до нее снизошел. Ура! Она и Вот тому что-то была рада. произошло. Он ее пил, измывался, отбирал все Стол. деньги и все Да, попрекал стариков. ой. Старика своего любишь. Ну иди к своему старику. Она у тебя Ё-моё. старика не могла Да, паспорт у него. снял. А без паспорта